Добрый день, с вами снова специалист по каминам Харк. Сегодня я хочу рассказать вам, как работает печь-камин. Первые каменопечи пришли к нам из Скандинавии. Это так называемые шведские печи. Они были сделаны из металла и чугуна. Эти печи не имеют ничего общего с современными каменопечами. Современная техника гарантирует на сегодняшний день высокий КПД и экологически чистую технику горения. Конечно же, наши печи соответствуют всем техническим нормам и экологическим требованиям. В зависимости от теплоизоляции дома, воздух для горения берется из помещения или улицы. А внутри печи происходит следующее. Воздух для горения распределяется на первичную, вторичную и третичную подачу. Первичный воздух подается снизу, вторичный – сверху, а третичный – на уровне середины задней стенки топочной камеры. Первичный воздух подается в топочную камеру снизу через сквозняковую решетку. Эту подачу мы используем для розжига печи или для отопления углем. Вторичный воздух подается сверху и служит для дожига домовых газов в верхней части, а также для омывания стекла, чтобы оно всегда оставалось чистым. И, наконец, третичный воздух подается из глубины топочной камеры и служит для того, чтобы еще больше повысить эффективность горения. Теплоотдача наших каменопечей происходит двумя способами. Во-первых, как излучаемое тепло через поверхность печи, а во-вторых, через конвекцию. В этом случае теплоносителем является воздух, который нагревается при прохождении между корпусом и керамической облицовкой. Самое гениальное в каменной печи – это то, что их можно облицовать различными способами. От керамики, стеатита, стали, чугуна до мрамора и гранита. Следующее преимущество каменных печей – это то, что они занимают мало места и очень легко устанавливаются. Если вы хотите переехать, вы просто забираете ее с собой, благодаря этому они отлично подходят для арендуемых помещений. Выгодная цена, очень хорошая тепловая мощность, быстрая отдача тепла, небольшие затраты на установку, мобильность при переезде.